Сегодня, 17 марта 2017 года, мы выпускаем в дикую природу двух енотовидных собак, самца и самочку. Эти животные к нам поступили в Сафари-парк в 2016 году, в октябре, в крайне истощенной степени. То есть в дикой природе они самостоятельно бы зиму не пережили, так как такие животные накапливают жировую массу и впадают в спячку. На протяжении полугода они находились в Приморском сафари-парке на лечении. За этот период времени они довольно-таки хорошо прибавили в весе. Также были проведены все необходимые мероприятия, такие как вакцинация и дегельминтизация. И, в принципе, специально ждали весны, так как сейчас снег практически уже растаял, и животные могут спокойно сами добывать себе еду. Поэтому сегодня их выпускаем в естественную среду обитания.